Всем привет-привет! Вы на детском канале Рус-ТВ. Сегодня мы с Русланчиком открываем киндер-сюрпризы с животными с такими. Здесь у нас гусь, зайчик, барашка. Держи. И божья коровка. А вот еще зайчик такой, зайчик синий. Дай маме божью коровку покажи. С божьей коровкой у Руси. И еще несколько яичек с пандой кунг-фу. 3. Ну что, с чего начнем? С чего? С этого? Давай, с барашки, давай. Будем открывать яичко с барашкой. Давай. Давай, мама откроет сейчас, и ты будешь открывать капсулку. Там божья коровка у тебя, да? Так, где наша тарелочка для шоколада? Большая тарелка для вкусного шоколада. Складываем сюда. Держи. Ты сам уже открыл. Давай, мать. Давай. Давай сюда. Открывай капсулку. Кто там? Давай, доставай. Там кто-то в пакетике сидит. Кто там? Зайка там. Розовый зайка. Красный зайка. Или оранжевый, какой-то цвет такой непонятный. Ух ты, а что это у него за шерстка? Мама. Да, сейчас мама откроет зайку. Зайка с шерсткой мягкой. Вот такие зайки в сюрпризах у нас сегодня. Ух ты. Ух ты. Такой зайка. Да, такой зайка с шерсткой. Такой веселый. Держи зайку. Как зайки прыгают? Высоко прыгают. Вот так. Прыг, скок. Держи. Прыг, скок. Мама. Следующий сюрприз. Держи. Открывай. Мама. Так. Давай зайку. Давай. Будет смотреть зайка стоять на наши сюрпризы. Мама. Следующий момент. Кто там? Мама. Ух ты. Би. Там барашка. Там зайка тоже. Желтый зайка. Это желтый зайка. Это не би. Это не барашка. Давай посмотрим на зайку, на нашего желтого. У него шерстка тоже есть. Мама. Такой желтый зайка лежит на полянке. Давай откроем. Ух ты. Такой веселый. Дай. Веселый, улыбается он нам. Нам показывает свои узкие зубки. Зубки, которыми он морковку кушает. Как зайка морковку кушает. Ням-ням. Теперь откроем вот с таким зайкой синим. По крайней мере, здесь он нарисован, а там у нас неизвестно, что попадется внутри. Мама. Ням-ням. Да? Что это? Мама. Зайка. О, нам попался еще один зайка. Такой же зайка. Мама. Двойник. Ай. Теперь откроем яичко с розовым зайкой. Вот такая розовая зайчиха нарисована. Мама. Дай. Так, что здесь? Кто там? Трудно открывается. Еще зайка? Да, еще нам попался такой же желтый зайка. Теперь у нас два красных, два желтых зайки. Желтый зайка. Держи. Пусть он тоже у нас на столе сидит, пока смотрит. И из этой серии у нас остался еще один киндер. И здесь у нас нарисована гусыня с цветочком. Красивые зайки? Какого цвета зайки? Желтого. Зайки желтого цвета. Держи. Смотри.
Нам, по-моему, такой же попался красный зайка, да? Доставай. Би. Ха-ха, нам попалось... Ничего себе! Нам попалось 3 одинаковых красных зайки. Би. Две? Нет, это зайка. Би. Мама. Нам попалось 3 одинаковых красных зайца и 2 одинаковых желтых зайца. Из 5 киндер-сюрпризов, пасхальных киндер-сюрпризов, я так понимаю, что зайчики у нас пасхальные. У нас осталось 3 киндер-сюрприза из серии Дай. Кунг-фу панда 3. Давай, будем открывать их. Будем открывать панд. Да. Я. А ты мультик не смотрела у нас еще. Посмотрим попозже, чуть-чуть подрастешь. Можно и сейчас смотреть, в принципе. Держи, это тебе. Мама. Давай, доставай. Дай маме яичко, яичко, дай маме. Мама откроет панду пока. Расскажу, раздавил яйцо. Кто там? Кто там? Кто там в яичке? Мама тебе следующее же подготовила. Давай, открывай. И последнее яичко. Киндер-сюрприз панда кунг-фу. Ух ты, что это такое? Что это за пружина? К чему она идет? И еще. Нам попался панда кунг-фу. Прыгун. Руслан, смотри. Сейчас у нас панда будет прыгать. Вот так одеваем. Смотри, панда прыгун. Оп. Не получилось у мамы. Давай. Смотри, он так прыгать будет. Оп. Прыгает. Да, это твоя акула. Дальше нам попался мастер Шифу. Вот мастер Шифу. Его тоже нужно собрать. Мастер Шифу на бамбуке. У нас вот так вот стоит. У нас стоит на бамбуке, крутится так мастер Шифу. Брррр. Крутится, держи. И нам попался мастер Тигрица. Мастер Тигрица. Что она у нас делает? Она у нас так просто вот стоит. Вот такая мастер Тигрица. Дядь. Вот так. Ай, только какая-то она у нас неустойчивая. Падает мастер Тигрица. Ой, вот стоит мастер Тигрица. Ну что, мы открыли все киндер-сюрпризы с зайками и с героями мультфильма «Панда Кунг-фу 3». Всем пока-пока, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и будем дружить. Ням-ням. Пока! Пока, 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 бебе ку-ку, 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 ку-ку.